Всем известный факт, что Андрею Шевченко предложили тренировать сборную Украины по футболу. Итак, представьте себе, что он все-таки согласился и начал тренировать нашу национальную команду. Внимание на экран. Андрей, что вы знаете о футболистах? Все знаю. <связываем> ну, собственно, весь ролик. Спонсор на нашего выступления Windows 95. Спасибо. Друзья, подвязку вы услышали? Если можно, еще раз внимание на экран. Андрей, что вы знаете о футболистах? Все знаю. Давайте проверим. Хачери, Дерево, Милевский, Лоун, Мандюк. Э, смешная фамилия. Эй, тренер, мы по какой схеме играть будем? Э, у меня все схемы на теле наколоты. Что э, непонятно? А ты где сидел? Ты. Ну, сидел в Челси, а в остальных клубах, в принципе, играл. Так что вы его не узнаете? Ребят, это Шандрюшка, Семченко. Шевченко. Здорово, Тимошук. Ты что орешь на него? орешь? Молодой он, не знает, наверное. Не знает, молодые они не знают, не узнают меня вообще. Не знают меня, не знают. Фамилию говори свою! Фамилию сказал! Коноплянка. Вчера бери ее. Коноплянка. Вот упали. Подними меня, тоже. Значит так. Перед тем, как начать матч, что делаем? Рукопожатие. Вот так вот бьем. Мяч. Ава. А кто это там у нас такой, а? ха -а -а! да? Ярмоленка ты смотри, как вырос, а иди сюда, молодец ты какой, а, Андрей, ты глянь на него, щетину вырастил, молодец. Ух, какой удар хороший. А не Андрюшка ли это пятого? А? Не вратарь не шахтера, а? Ой, извиняюсь. А если на тебя, Андрей, вот так вот все пойдут, а? Вот так на тебя будет атаковать, что война ворота. Что война ворота, я сказал. Вставай, будем проверять. Рубашку порву, но проверю. Если два, два нападающих, что ты будешь делать? Ну, с защитниками у нас все понятно. Ничего не нет. Давайте попробуем. Защитникам давай. Не стесняйтесь. А покажите мне, пожалуйста, того, кто будет у нас стоять на воротах. Хочу посмотреть у нас такое, а? Максимка, Кол, ну ты что? Смотри, стоишь на ворота и говоришь, я злой и страшный, страш ворот, и я в пенальти знаю, дом Одевай шлем и Эй, тренер, а вы нормальный автобус не могли нанять? Ну, это же сборная Украины. Сколько денег есть такой автобус? Ну мы же здесь все утонем. Сынок, запомни, сборная Украины не тонет. Come on, man, let me